Мы на очередном нашем объекте. Это камин, высота 8200. Сейчас мы на этапе строительства трубы. На данном объекте возникла сложность с возведением трубы на проектную высоту. Сложность заключалась в выставлении лесов вокруг камина, так как лесами пришлось обходить узлы текущего строительства дома, так как строительство камина происходит параллельно строительству дома. Суммарная длина выставленных лесов составила 16 метров.